Ну а далі будемо говорити про виставку Народна оборона. І зараз у нас у гостях дівчата, які відповідальні за цю виставку. Добрий день, дівчата. Здравствуйте. Отже, дівчата, розкажіть нам більше, будь ласка, про цю виставку, як ви придумали її і, взагалі, що там будуть показувати і розказувати. Це не перша виставка, яку ми делаємо для призводителей. В формате волонтерского, волонтерской помощи государству. Будем говорить так. И выставка, которая планируется, она уже немножко модернизируется и будет выставка ⁇ Форум ⁇ Форум народной обороны, который непосредственно будет оглашать в формате круглых столов. В формате круглых столов оглашать э, социальные проекты. Многие волонтерские группы уже имеют проекты, которые имеют право и место быть. Более того, э, в режиме круглых столов будут подняты темы такие, как создание резервной армии, э, реабилитация бойцов, то есть психологический и социальный аспект. Помимо этого будет более 80 производителей наших отечественных, также международных, которые будут показывать новейшие разработки военной продукции и медицины, и формы. Это очень важно. Важно также для каждого гражданского человека, не только военного, потому что нужно уметь защищать себя, свою семью, свою страну и знать, как действовать в условиях кризисных ситуаций. Будь то пожар, взрыв, либо нападение агрессора, от которого мы сейчас страдаем. Но нужно объединяться и нужно уметь... ці соціальні проєкти приносіть в формат государственних змінень. <гум> Дякую, Ірина. Ну і я наскільки розумію, ви прийшли не з пустими руками, маєте відео, на якому, власне, і показуєте, як зокрема користуватися ізраїльським бандажем, так? Да, є. Так, є. Да, Можемо зараз подивитися, так, і потім ви розкажете, що ще буде цікавого на цій виставці. Добре? Добрый. Добрый день, меня зовут Крыжиновская Наталья. Я представляю компанию АМ, которая является эксклюзивным представителем на территории Украины завода First Care, которая производит израильские бандажи, компрессионная повязка для остановки кровотечения. Мы участвуем на выставке форум «Народная оборона» 26-27 июня на Арсенальной. Основные составляющие повязки это подушка, которая стерильная. Здесь есть поверхность специальная, которая, когда вы снимаете повязку, не возобновляется кровотечение. Есть специальная петля для того, чтобы вы могли нанести повязку сами себе, самостоятельно. Подушка накладывается на рану, цепляется за аппликатор давления. При натяжении от 12 до 18 кг давления на рану. В конце есть фиксатор, который мы крепим за край бинта. Можем дальше, если кровотечение возобновилось, можно добавить давление с помощью таких движений, как турникет. На виставці форуму народна оборона 26-27 юня ми приведемо мастер-класи, познайомимо вас з новими моделями, які привезли на Україну. Приходіть буде цікаво. От я бачила Наталя. Розказала і показала, як користуватися таким бандажем. І я наскільки зрозуміла, це досить просто зробити, так? Ну, мы столкнулись с тем, что многие не знают, как правильно пользоваться израильским бандажом, как правильно накладывать повязку и элементарно, как его открывать. То есть, вот выглядит он вот таким mm -hmm. образом. Здесь есть специальные надрезы, которые можно просто руками оторвать. Многие это делают ножницами, это неправильно. Вот. И э, также здесь есть вот аппликатор давления вот такой, который э, многие просто берут и отрывают по незнанию, mm -hmm. как этим пользоваться. Вот. Также у нас есть вот такие модели новые, да, то есть дополнительная подушечка, дополнительный бинт. Mm -hmm. Израильский бандаж можно наложить себе самостоятельно. Здесь есть специальная петелька для этого. Вот, можно так вот посмотреть. Вот. Поэтому я считаю, что каждому, кто интересуется тем, как предоставить себе домедицинскую помощь, ну, до врачебную помощь, до того, как приедет скорая. Можна прийти на виставку, і ми мастер классы покажемо, як ви можете самостоятельно попробовать эти бандажі, самостоятельно їх наложить і е, задати задать на що Угу. А скажіть, будь ласка, українські виробники що будуть представляти, і чи раніше, зокрема, українським військовим були відомі ці виробники, якісь такі можливо унікальні речі, завдяки яким можна зберегти собі життя, як ви кажете, до медицинської допомоги. Украинские производители на данный момент работают над тем, чтобы делать такой же бандаж и тактические, всякие, медицинские. То есть они работают над этим. Я не знаю, знали они об этом раньше, это ну, <laughs> неизвестно. Не, <laughs> не знаю. И а, что уникального, может быть, вы покажете на этой выставке? На этой выставке будут представлены... Беспилотники. Это школа беспилотников. Будут обучающие моменты, как пользоваться. Более того, военная продукция, которая уже поставляется, и производители, которые будут представлены, они наших солдат обеспечивают и обеспечивают этой продукцией волонтерские группы. Более того, питание. Это тоже очень важный момент. Более того, дезинфицирующие средства. То есть практически весь спектр, э, который поставляется в зону Ато. И, э, собственно, девчата, расскажите, пожалуйста, кого хотите видеть на этой выставке в первую очередь? Кому эта выставка на больше на вашу? В первую очередь я бы хотела видеть мирных граждан, которые живут в мирном Киеве, не служат, но активно помогают. Уровень тревоги в обществе растет. И хотелось бы, чтобы каждый человек имел уверенность, что женщина с двумя детьми может получить знание, как собрать тревожный чемодан, как правильно вести себя без паники, получить знание. Знание ⁇ это всегда спокойствие. Общество нужно воспитывать и воспитывать правильных патриотов. И в вторую очередь мы ждем солдат которые могут напрямую пообщаться с производителем, взять продукцию на то, чтобы ее оттестить, дать какие-то рекомендации. Э -э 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 по улучшению качества, либо по улучшению формата изделия, которое производится. Uh -huh. Более того, мы ждем представителей государственных служб, которые порой игнорируют. Я жду э, практически всех с Министерства обороны. Надеюсь, что министр и замминистра обороны не проигнорируют это мероприятие. Uh -huh. А сейчас, скажите, пожалуйста, мастер-классы, про которые говорила Наталья зокрема, они будут проводиться безкоштовно для а, Абсолютно мешканець. все будет сделано бесплатно. Будет бесплатный вход для всех. Mm -hmm. Мы не монетизируем этот проект, мы не являемся коммерческой структурой, мы делаем это усилиями, людскими усилиями. Очень многое можно не покупать за деньги, и огромное количество людей, Объединила свои усилия для того, чтобы этот формат предоставить, этот формат показать. И нам очень требуется поддержка. Mm -hmm. Если появится желающий спонсор, который может улучшить рекламное освещение этого мероприятия, мы будем только рады. Более того, нас очень хорошо поддержал мистецкий арсенал, который предоставил на очень лояльных условиях помещения, мы очень признательны. Uh -huh. Так що чекаємо учасності, чекаємо допомоги і uh -huh. абсолютно відкритого співпрацювання. І скажіть, будь ласка, чи є вже можливо запити від волонтерів, які готові прийти і можливо навіть щось отримати від цієї виставки? 120 мероприятий від волонтерських організацій. Хто смог, тот в стільки житті. Сам формат народної оборони родился за Две недели. То есть самой выставкой мы занимались, но за две недели мы решили использовать возможность и площадку для того, чтобы социализировать это все. И <соспорядка> порядка 120 мероприятий от волонтерских групп будет представлено, но в виде круглых столов, брифингов, мастер-классов активных по школе выживания по психологической реабилитации. Более того, вот арт-терапия, что очень немаловажно, потому что мы в первую очередь беспокоимся не только о тех, кто на линии огня и на линии mm -hmm. фронта, но и о тех, кто сейчас находится в госпиталях, кто сейчас имеет mm -hmm. ранение. Мы беспокоимся о женщинах и детях, которые mm -hmm. остались здесь и имеют тоже уровень тревожности. І на вашу думку, що незвичайного кожен з відвідувачів зможе для себе виявити чи навчитися, можливо. От, до речі, Наталя, вам складно було навчитися користуватися тим же бандажем чи ще якоюсь іншою річчю? На самом деле это не сложно, нужно просто интересоваться, спрашивать, узнавать. И, конечно, сложно, когда это просто вы смотрите в интернете картинку и не можете пощупать, потрогать, посмотреть, как правильно это все делается. Есть много нюансов, много моментов, которые сокращают время. То есть вы можете быстрее наложить ту же повязку, да, быстрее остановить кровотечение, ну, как бы улучшить этот процесс. Ну а будуть якісь такі можливо тренувальні моменти для того, щоб не панікувати, ну тримати такий психологічний В нормальний порядки. стан? В обов'язковому порядку це буде проведено. Більше того майстер-класи по оказанню екстреної медицинської допомоги, по реабилитации по системе выживания это все будет представлено. Ждем абсолютно всех 26-27 в Мистецком арсенале и мы постараемся дать максимальную информацию обществу.